Всем привет! Это будет вторая серия у нас по разбору мини-экскаватора. Как видите, с первой серии мы подразобрали его немножко. Сейчас это вот как осталось на том моменте, как только изменилось все. Я изготовил вот такой себе кран для того, чтобы можно было бы дальше какие-то манипуляции проделать. Это заняло у меня вот буквально 2 дня. Сначала хотел что-то попроще, но что-то увлекся. Получился такой кран. Ладно, это не об этом. Сейчас будем разбирать дальше наш экскаватор. Для чего мы сейчас будем освобождать масляный насос. Потом выхлопная система. Там некоторые проблемы есть с проводами. Вот, по крайней мере, вот эта фишка на генератор у меня пригорела, не снимается. Ну и так по мелочам. Сейчас стараюсь я освободить агрегат, ну, мотор, масляный насос, все, что к нему подведено. И будем все это снимать потихонечку. Перед тем, как разбирать, я вот хочу сейчас обработать проникающей жидкостью вот эти болты на выпускном коллекторе. Может, повезет мне, удастся их открутить, не сломав. Здесь вот такая у меня теплоизоляция. Она закручена вот такими проволочками, прихвачена снаружи. Сейчас освободил гаечки. Их сейчас пробрызгаю. И пока остальные будут заниматься, они будут немножко отмокать. Первое, что я хочу снять, это, скорее всего, будет стартер. Стартер находится вот у нас под выхлопной трубой. Вот такой вот маленький стартер. И вот крепление вот здесь вот гайка, снизу гайка. Должно быть вроде 2 гайки у него. Это снимал его, не помню. Да, снять его проблематично, но можно, не разбирая это, к нему подлезть. Мне удавалось. Такой вот стартер. Сейчас снимаю его, покажу. В данном случае мне, чтобы добраться проще было до стартера, я изначально скидываю генератор. У него вот в 2 точках он крепится. Нижняя и вот эта регулировочная площадка. Регулировочную площадку вместе с генератором не удастся снять, потому как вот этот болт, который держит эту площадку, он упирается в крышку. Надо сначала крышку снимать, чтобы открутить этот болт. Поэтому я его пока оставляю. Откинул генератор, и мне вот уже проще добраться до самого стартера. Ну, решил пойти таким путем. По проводам. Плюсовая клемма от аккумулятора приходит на втягивающее стартера. От него идет вот этот провод, ну, в общий жгут. Этот провод идет на управление втягивающей катушкой. Если этот у нас под гайку закручен, втягивающий, этот у нас на фишки надеян. Здесь дальше провода. Пойдем по жгуту. Вот такой вот маркировочкой у нас провод идет на датчик. Один с этой стороны датчик, второй с этой стороны. Здесь у нас свеча накала. Я так понимаю, вот этот голубенький провод идет к нему. Перемычка идет на вторую свечку. Вот 2 свечи. Одна перемычечка, вторая. Кстати, провод идет. Дальше провод идет
на ТНВД вот это приблуда. Так, и это у нас получается соленоид отсечки топлива. Он у нас 3 провода имеет, колодочка. И провод дальше идет у нас на сам корпус прикручен снизу. Вот. В принципе, проводов, которые нас держат, только вот эти. С этой стороны ничего нет. Сейчас откручиваю, откидываю провода. Да, вот еще один датчик у нас находится под самим ТНВД, над нижним топливным фильтром. Тут прям идет на блок. Сразу не заметил. Чтобы удобнее было добраться до этого датчика, до этого провода, открутил топливный фильтр. Провода я все убрал. Так, по шлангам у нас в прошлый раз мы, когда разбирали его, сняли здесь патрубок, который у нас насос масляный. С этой стороны у нас есть тоже 3 шланга. Я их вот тут уже подоткрутил таким вот образом. У нас потекло все. Ладно, это не страшно. Сам мотор находится на подушках. Подушки вот у нас по 4 сторонам. Вот такие гаечки крепят его. Вот, раз, два, 3. И с этой стороны вот 4-я гайка. Сейчас открутил. По идее, выхлопная система. Все у нас должна сняться вместе с мотором. Сейчас я цепляю туда на гусачок, на наш, как раз попробуем его. И будем пробовать поднимать. Видите, что они еще... Итак, чудо наш кран справился с этой задачей. Я выдернул этот движок прям целиком вместе с масляным насосом, с выхлопной системы. Такой вот у нас агрегатик получился. Булькает. Что у нас осталось здесь? Вот такое основание. Вот эти подушки, на чем стоял у нас сам двигатель.
Ну, сюда я полезу еще дальше, глубже. Ну, пока его отложу. Также маркировка стартера, маркировка генератора, масляного насоса и вот этих всех агрегатов. Я попробую это все тоже, все шильдики снять, все это выложить. Да, есть каталог с каталожными номерами, это их, в принципе, это у меня в наличии есть, эти цифры, данные всех. Мало ли кому-то понадобится, фотографии тоже сделаю, возможно, к этому видео приложу. Так, будем дальше разбирать. Да, относительно изготовления этого гаражного крана у меня тоже есть отснятый материал, тоже выложу у себя на сайте, ну, на канале. Может, кому интересно, как это было сделано. Вот такой вот она. Есть, конечно, мысль здесь сделать дополнительную площадочку с поворотной осью, на которую в последующем можно было бы закрепить двигатель и сделать таким образом площадку для работы с двигателями. Но это пока в планах. Это вот очередной бзык придет в голову, может быть, и сделаю. Все видно будет, как он мне будет вести себя. Удобно будет так его делать, значит, сделаем так, потому что двигатель маленький, проблем не вижу с ним, ковыркать его. Ну, с трактора снять, с экскаватора было проще, конечно, кран сделать, тем более в хозяйстве пригодится. Так, это вот шильдик самого двигателя. Он достаточно распространенный, этот двигатель, для подобной техники. Многие производители используют такой двигатель. Так вот. Это у нас соленоид отсечки топлива. Вот она у нас моделька. Тоже очень много аналогов подобных соленоидов. Ну и цена там у них небольшая. И сам масляный насос. Вот такой вот. Так, стартер. Как бы сделать, чтобы повиднее было. Это вот шильдик у нас от стартера. На стартере такая вот моделька стоит. Так что вот так вот двигатель снял. Сейчас буду продолжать с ним дальше ковыряться. Но на этом пока серию эту закончим. Все, что наковыряю дальше, будет у нас в другой части. Оставайтесь с нами, если кому интересно. Будем разбирать его дальше. Посмотрим, что еще можно увидеть. И что покажет нам этот экскаватор. Из чего он состоит. Если вы не подписались, подписывайтесь. Ставьте лайки. Всем удачи, всем пока. До скорых встреч.